Как найти песню, не зная ее названия? Знакомая ситуация. В голове крутится одна и та же композиция, но вспомнить название, хоть убей, не получается. Мы поможем определить трек, если вы помните хотя бы пару слов, услышали знакомую мелодию по радио или в состоянии напеть мотив. Если вы помните текст. Самая простая ситуация. Если вы помните слова песни, хотя бы парочку, можно найти ее название через любой поисковик. Введите в строку поиска запомнившуюся фразу. Не помогло? Введите ту же строку с дополнительным запросом – текст песни или слова песни. Если композиция на иностранном языке, составляется запрос со словом «lyrics». Если вы помните, где услышали песню. Вы переключаете радиостанцию одну за другой и внезапно слышите последние ноты той самой любимой и желанной песни. А диджей тем временем включает следующую композицию, безжалостно забыв озвучить название предыдущей. Что же делать в этой ситуации? Запоминаем название радиостанции и точное время, когда звучала искомая песня. Если станция популярна, у нее точно есть сайт. А на сайте нередко дублируют плейлист, прозвучавший в эфире. В плейлисте найдите название песни, игравшей в те часы и минуты, которые вы запомнили. Готово! Если сайта нет, но найти песню вам требуется позарез, действуйте решительно. Позвоните в офис и спросите напрямую. Мы, конечно, не советуем обрывать телефоны местных радиостанций, но если нужда крайняя… Если вы помните мелодию. Когда иные методы не помогают, но музыка в голове не замолкает, пора браться за тяжелую артиллерию. Программы для распознавания мелодий. Такие программы можно установить как на компьютер, так и на ваш мобильный телефон. И всего за несколько секунд приложение выдаст вам не только название песни, но и всю информацию про песню, так и про ее исполнителя.